Слава Богу, хорошо нас всех видит. Um, я была тут в субботу, и, извините, я так буду плакать. Ничего, ничего, это хорошее. В целом, я целый на эти паркинг, сегодня Бог мне дал тот же самый паркинг за одну минуту. Так мое место. So, моя сестра позвала меня, прислала мне приглашение по Facebook, что будет собрание. Что mm -hmm. с вами было, с какими У меня много было. So врачи от меня отказались лечиться mm -hmm. и мне вы ничего не, не помогало. Вы вы не скажете, с чем от а, чего не отказались? Ну, это не секрет. Мне, вот а я задаю вопрос. У меня называлась болезнь а, нерапатии, которая, угу. когда дотронешься до любого места, тебе болит. все болит. Угу. А, до меня дотронуться нельзя. Ночь была самая страшная. Я всегда боялась ночи, потому что я спать не могла. Угу. Таблетки мне никакие угу. не помогали. А чтобы меня положить в кровать, мне надо было иногда высыпать скорую, потому что меня не забирали, потому что мне там не могли помочь. Помощь, чем, да. мне, какие? мне последний раз дали пять это когда в рот идёшь, да? Тебе один дают или mm -hmm. два. Mm -hmm. Мне пять не помогали. Наркота, которую я считаю, Которые я тоже боялась, эти все аксикаты, кассеты, они мне как все равно Apple, без mm -hmm. разницы. Mm -hmm. Сколько лет это продолжалось? Это недолгое время продолжалось. Как? Потом у меня еще другой диагноз после этого а, получился. А, это все началось а, с того момента... Спасибо. У меня мейкапа много нет. Я своей дочки я рисовать лицо не буду сегодня. Бесполезно. А, она сказала, мама, Бесполезно. мама, почему ты лицо свое не рисуешь? А я говорю, ну все равно все подвелось. А, so, Какой and... это был диагноз второй? Вы... Второй диагноз у меня был, а, я даже с Маритей сидела, а, и а, я ей показывала мою фотографию головы, и позвоночника. Mm -hmm. От головы, отсюда у меня шесть mm -hmm. а, дисков. Вот эти все, что у тебя там, трояк. Трояк называется Троярик. А, троярик, Смещение и, какое а, троярик и еще что-то. Я забыла даже часть да, слова есть симптомы... И <свеч> я ходила к нервопатологу. Нервопатолог сказал... А сначала она мне не верила, mm -hmm. но когда мои снимки пришли, mm -hmm. она начала плакать и она сказала: Инна, ты молодая, но я тебе помочь не могу". Я сказала: "Что мы будем делать?". Она сказала: "Я тебе пошлю к врачу, к специалисту, который а, тебе посоветует". Mm -hmm. Ну, говорит. Ты уже купила свой диск, этот, где мои все снимки, uh -huh. потому что я знала, что у меня что-то серьезное. Uh -huh. И я пошла к специалисту. Но перед тем, как я пошла к специалисту, я сама себе сказала, он мне будет продавать операцию. Мы потому все что я знаю. Я это очень uh -huh. хорошо uh -huh. знаю. Давайте И... сократим. У нас не так много времени. Хорошо, сори. Uh, so... Вы пришли в субботу. Да, я пришла в субботу. Uh, я пришла просто помолиться. Uh -huh. Я не пришла из, so из исцеления. Uh -huh. У меня другие были проблемы. Uh -huh. Но этих проблем я, не... я получила исцеление uh, so... за болезни, которые я не молилась. So... So, so... 15 лет у меня уже, uh, даже может больше, у меня щитовидка. И щитовидка у меня, которое лекарство не надо брать, uh -huh. у тебя растут эти нарости. Uh -huh. узлы. узлы. И они настолько большие, что иногда ты кушать не можешь, иногда э, воду пить не можешь. Глотать uh -huh. просто. Да, просто глотать, просто. лежать неудобно. И э, я сидела с Маритей, Анжеликой, мамой. Uh -huh. Я не могла сидеть ровно Хотя я таблеток много напилась, mm -hmm. я половину выпила приехать mm -hmm. сюда, в карман засунула, потому что если я возьму, тогда я с не смогу ехать. Ляля mm Ленд, -hmm. La -la um, so, я выдвигала эти материала, увидела, что я двигаюсь. Mm -hmm. и она говорит и руками, и нет. Она говорит, что с тобой, Ина? Я в гольфике была, mm -hmm. я делала гольфик, чтобы мне люди не доставали, не спрашивали, что со мной что шея вот такая. Сегодня гольфика нету. Аллилуйя! Аллилуйя! Что это для женщины открыть шею? Понимаете? Да, я Понимаю. даже по лесу да. да. Марита сказала, окей, мы будем молиться. Ты знаешь, в группу запишем тебя. 24 часа молятся. Да, ты. да, так. я говорю, хорошо, хорошо. Сама вытащила таблетку и ей показала из кармана. Потом... Да, на что я надеюсь, да? Да, на но я за это не, не, не пришла молиться. Хорошо, да? что происходило? Ничего не так. происходило. То есть просто вы сидели Я субботу? Я просто так. молился, так. когда Поговорили, вы говорили, да. все. А потом говорю, молиться, достала свой телефон, говорю, посмотри, смотри, снимай головы, я ей показала. Mm -hmm. а потом я пошла, дождалась, когда молиться. но ну, я на таблетках была, у меня боли не Понятно, было. Да. Ирина у меня спросила, подожди... По-моему, Ирина, вы у меня спросили, что мне болит. А я сказала, что мне ничего не болит сейчас, потому что я на таблетках. Я сказала, что врачи от меня отказались лечить. А вы сказали, кто такие врачи. По-моему, так, да? Я не помню. Нет, не важно. Ну что вы потом положили руку вот сюда. Я не обижала врачей. я просто тебе сказала. А что Бог сказал? Врачи сказали, но, понятно. Но, но а я что не Бог не сказал? Да, да. Извините, я не Хорошо. помню. Да. Что, вы я положили, да. Да, и помазала меня, или, а, или. и потом она сюда, где-то руку положила. Так. А я пришла в этих же самых штанах, так. но я пришла в пальчишке закрытой. Почему я так сделала? Потому что у меня вот тут... А, Большая, большая опухоль была. И это была опухоль от овари. Я не знаю как ну, это по-женски. Да, и я очень боюсь гинекологов, потому что я почти умерла, когда я рожала своего сына. И три дня я не приходила сама в себя. И я с того, как мой сын родился, я ни разу у врача не была. Но мне все говорили, что надо. Ну, в общем, у меня болела с того момента она две она Она выделялась, то есть это ну, я... было ее... Почему? Мне надо было... Находила... Прикрывать. Она меня, прикрывала. Да. У меня штанов не было одеть дома, чтобы в люди как бы пойти, ну, да, да? Понятно, да? Только понятно. эти самые, понятно. вот, которые эти, они растягивались. Вот так растянулась. Понятно. И мне хорошо Ира было. Ира положила туда руки она где-то -где тут, да. но я это, это мои последние да. проблемы, я за это даже не думала молиться. Окей, okay. so, я пришла домой, так. мой муж говорит, как дела, ты что-то счастливая? <laughs> Мужья а иногда замечают. А тебе. я говорю только сейчас счастливая, а он говорит, ну как твои, твой сервис, ты же пошла помолиться, а я говорю, ну так что, я первый раз хожу молиться. А он говорит, ну а ты сказала, что это healing service. Mm -hmm. Я говорю, да. Я говорю, ну я же на таблетках, еще таблетки не отошли, говорю, я не знаю. Mm -hmm. Говорю, I feel fine. Да. Yeah. You know. So потом я пошла переодеваться в пижаму. У нас много детей было, как раз у дочки 15 лет было, и все девочки начинали. Опускаем. Окей. Okay. So я переоделась в пижаму. <laughs> так. И пришла, вот так вот туалета быстро то есть <связыватель> да <связыватель> бегом и он говорит что случилось он заметил а я говорю а говорю помнишь какой у меня шарик тут и как я этого шарика боялась думала что у меня уже другие мысли шли так. а он говорит а так что ты не веришь а, богу но он не сказал богу он говорит так что ты не веришь higher power а. я говорю ну да, говорит, я верю в Богу, он говорит Higher Power, ну, да. говорит, ну я по-другому выступаю, говорит, а я говорю, ну да, ну она всегда же там, а он Вы говорит, шрифтил. всегда или не всегда, но если ты не веришь, ты не получишь. Он евангелист у вас? Нет, он католик. Ну ничего, это он еще не догадывается просто. Все хорошо, я это. Не а, важно. я маме не пробовала позвонить, не поняла, окей А потом То я есть по... вы увидели, что ушла опухоль Что еще произошло? Как изменилось ваше тело после вот этого? Ничего. Ничего Я приготовила свой ум Да уже 12.30 я приготовила ум, поставила таблетки, большущие, у меня много таблеток. Как обычно. Как обычно, воду поставила, так. потому что моя болезнь другая. Угу. А, я не могу на ноги стать. Больно. Да не только больно. Слабость. Не слабость. Я не могу. Я не могу сдвинуться я не могу вот так опуститься. А я понял, я Они понял, не, я разгибаются. не разгибаются. А сидеть, угу. если Тоже я сяду, сложно. это не только сложно. Боль. Это боль. Я боялась встать. Я У. весь день стояла, а на ночь, когда ложилась, я не могла встать. Вы готовитесь спать. Вы приготовили таблетки и. И я жду, когда у меня койки начнутся. Боль. Так. Но таблетки я не беру. Да, вы ждете. Я жду так. и говорю, но я таблеток не буду брать. Но сама себе думаю, ну, мне не ротин давали, и если я не возьму эти Много таблетки... Много разных. Это, это не реклама нет. лекарств. Ну, да. как бы, да. брал, да, пришел. Да, да, что да. я боюсь этого. Да. Но я себе лежу, спокойненько читаю. на. Уже вылегли. Уже вы занимаетесь делом, фейсбуком, хорошо. Лежу, Больше читаю. Больше не приходит. Лежу и жду этих колек. Угу. Потому что ночь самая страшная для меня. Вдруг ни с того, ни с сего, я положила телефон, и я чувствую и слышу хруст, Как все равно ломается. Но по всему телу угу. и сильнейший шум. Угу. Мой муж вскакивает и кричит. Он тоже его слышит. Слышит? Аллилуйя. И говорит детям, вы что, еще не спите? Они уже храпят. Я слышу храпят. Я говорю, да это не дети, я не знаю, что это. Но потом я боюсь, думаю, хм, ну ничего, подвигалась по это и это, боялась спать. А вдруг не с того? Я заснула. А боль придет, да. Я заснула ну, без, да, без да, таблеток. Слава Богу. Я не слышала, когда они утром уходили. Я никогда так, так долго в жизни не спала. Я встала в 11.30 утра. Аллилуйя. Без таблеток. Сегодня я еще таблеток не брала. Аллилуйя. Что мой муж мне говорит? М -м, интересно, ну ты не рискуй так. А я говорю, чему мне рисковать? И потом я еще была в халате, и это, и а, разделась, подняла волосы, гульку завязала и начала лицо мыть. Думаю, приведу себя в порядок, нам же мы должны идти скоро. И это... А, начала лицо мыть, и вдруг мне чуть ли плохо не стало. Я увидела нету опухолей. Я начала слава Иисусу. Я вывешала, мой муж в огороде. Там пол занимался. Да, да. И он говорит, я так хожу. Он говорит, что с тобой? Что с тобой опять? Я говорю, ничего. Он говорит, ты не умеешь обманывать, надо школу тебя послать. Я говорю, ну ты, ты говорит, ты ничего не видишь на мне. Он говорит, ну что, красок нету, волосы не помытые. Шо? Что спокойно все? Да? А я говорю, окей, вот так вот, раскинулась, а мой мальчик стоит, говорит, мама. Вот <laughs> не видел себя никогда, чтобы мама себя так вела вообще. Вызывает вообще. <laughs> он Говорит, совести нету. А он говорит, да, у тебя опухоли нет. Аллилуйя. Католики Слава. тоже видят. <laughs> Аллилуйя. Слава Господу. Он живой. Спасибо, Спасибо тебе, Господи. Спасибо. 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 Идите, расскажите то, что вам на мессенджер.